Теперь будем устанавливать храповик. Для этого нам необходимо прокрутить коленвал чуть-чуть левее и достать канатик из цилиндрического пространства. Теперь наша задача прокрутить коленвал против часовой стрелки таким образом, чтобы поршень полностью перекрыл выхлопное отверстие. Теперь опять просовываем канатик с узелками внутрь цилиндра. Прокручиваем коленвал против часовой стрелки еще сильнее, чтобы поддавить узелки каната. Очищаем коленвал от грязи, после чего наносим на него небольшое количество фиксатора резьбы. Также добавляем каплю резьбового фиксатора на сам храповик. После чего накручиваем храповик на коленвал. Здесь обычная правая резьба. Сначала от руки, а затем при помощи головки на 13. Усердствовать здесь тоже особо не нужно, так как резьбовый фиксатор будет надежно держать наш храповик на коленвале.